дуэт, в котором будет первой участницей Анна Зотьева. Для зирки 90-х Анны голос країни став єдиною надією повернути втраченную популярность. Свежий воздух – это глоток. Это кислородная подушка. А соперницей твоей Станет. Хільська надежда. Акторка театру Надія майже щодня виходила на сцену в рідному Дніпропетровську. Та весь цей час дівчина мріяла про сольну кар'єру співачки. Прямо мене в Особливо, коли я повернувся, все, я прям понял, що оно то саме ні на секунду не пожалів. Моё! Моё! Вы будете петь поистине женскую песню. Это дуэт Барбры Стрейзенд и Слендион. Песня Tell Him. Анна с опытом. Конечно, она трудится серьезно, я это уважаю. Важно было правильно подобрать к ней Аня почувствовала, что у нее э, непростая соперница. Это очень сильный дуэт. Непонятно, кто кого. Мой компас сейчас показывает на победу, только на победу. Хочу петь, очень хочу петь. Это правильный выбор Сережи, сопоставлять и проверять, кто как. Ну, конечно же, хочется вцепиться зубами за этот проект и просто отсюда не уходить. Конкуренти назвали справжнім діамантом. Надія хільська. Проти тієї, яка хоче понад усе повернути втрачену популярність Анна Зотьєва. Gracias. Все находится со всех Надика и Аня, вы покорили всех, Тамара. Спасибо большое. Во-первых, за выбор этой песни. Она потрясающее, очень сложное произведение и по музыкальному языку и по мелодии, смены тональности. Я поздравляю Сергея, что вот именно эта песня, действительно, этот шедевр вот исполнили и удалось нашим замечательным э, девушкам. Спасибо Тамара, вам большое. Спасибо, Тамара. Аня, а кто сподобался больше, Аня или а Кто переконал больше? Ну, мне, мне действительно понравились девчонки, потому что, э, во-первых, это ну, вообще легендарное произведение, и нужно спеть на очень высоком профессиональном уровне. Были, возможно, какие-то там... Моменты э, легкие погрешности, а, опять же, но в целом, в целом, э, номер удался, была гармония. Я в восторге от э, нот высоких с такой легкостью брала Надя. Надя. Надя, это так легко было, как будто, знаете, вот, э, ну, а что тут такого? Взять вот эту ноту, эту. И поэтому мне порадовали больше. Спасибо большое. Спасибо, Аня. это слава. А можу сказати, відверто, хто краще, Надіка чи Аня? Хто краще співає? Я не можу сказати, але хто мені більше в цій пісні сподобався, можу. Надя мені більше сподобала. Надіка дякую. Дякую, вы почули, коллекция, Реж, ты стоячи застачав свой дуэт. Ты тому еще хвалился, что чи ты уже был готов и аванс. Я просто понимаю, что э, приходится расставаться с кем-то, и это, это, это ужасно, потому что я, я вами любовался, вы обе красавицы, вы невероятно выглядите. Я вами горжусь, правда. Это действительно очень тяжелое произведение. Была драматургия номера, вы э, актерски сделали это. И я могу сказать, что я какой-то в очень сложной ситуации. Сереж, треба обрати, кто залишается. <плодисмент> кто посядет это <в> место, Сереж? <плодисмент> um... в шоу в шоу останется Надя Надика но Поведа я его. хочу сказать что Аня это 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 боец и я уверен что для тебя начинается новый этап и тебя впереди огромное большое Светлое будущее успешное. Я тебя поздравляю. Спасибо. Аннушка, моя нежная. девочка, дякую. Я тебя поцелую. Я хочу, чтобы ты наслаждался с каждой Я безумно благодарна Сереже за то, что он мне дал возможность почувствовать эту сказку, что эта сказка продолжается. Аня, тебе скажу, что ты вернулась на сцену, ты никогда больше не покидай. Тебе твой талант, и ты имеешь обов'язок перед Богом, и ты же перед глядачами, які тебя полюбили. Спасибо тебе. Спасибо вам огромное. Дякую. Спасибо. Я передаю тебе в руки Сереже. Как мне показалось, мне удалось в Аню вдохнуть какую-то новую уверенность в себя. И это шоу помогло ей сделать этот шаг вперед. У меня было предчувствие. Не могу объяснить, как. было предчувствие. Наверное, потому что очень волновалась. Наверное, очень хотела. Очень хотела. Наступного тижня. На вас чекает новый раздел «Голос Украины. Перезавантажение». Это этап нокаутов, когда вновь будут пары, но на этот раз каждый будет петь свою песню. А котрую вибрав он сам. Половина учасників зійде з дистанції назавжди. Мені хочеться плакати. В мене ну творашки по шкірі не пішли. А могли Нельзя такое делать. вокальна комбінація Святослава Вакарчука, яка здивує навіть наставників. По какую причині ти пастелог вместе? Хіба я роблю в житті стандартні речі? Тобі обирати хто із учасників Сергія Лазарєва припуститься на сцені фатальної помилки. Є речі, які можна робити на сцені. Та чому одна з команд залишиться без тренера? А тут я би мала представити Тамару Веркетелі, але як бачите, її крісло порожнє? Зустрінемося наступної неділі. Puxei é a outra cidade.